взаимоотношения с... Ну, лично мне, вы как все понимаете, есть старинка, она, старинка, к сожалению, осталась еще с ментальности советской. И звонки начальнику, звонки командиру роты, звонки командиру батальона, вырешится питание, это бесполезно, ну, реально бесполезно. То есть вы все знаете, что за этот период я просто не стал об этом говорить, акцентировать внимание, но за этот период было немало оформлено державных службовцев. И тут как бы никто этого не скрывает и никто вопрос не закрывает. Вопрос таких не было, но взаимодействие она ухудшается, потом опять улучшается, ухудшается. То есть, в принципе, я рад, что начальник ГУНП Юрий Владимирович Педес очень позитивно на это настроен и тоже разбирается в каждой ситуации лично, увольняет своих сотрудников, которые ведут себя некорректно и не защищают, так сказать, честь мундира и офицерское свое звание и нефтовить поведенку. И вот последний случай с судьей, пока там не было, я не знаю, решение суда, еще и не было решения суда, позвал его право пробывания И он понес какую-то репортаж. Да, но по ГОСТ пока ехать не было с их стороны.